Всем привет, дорогие мои зрители! И вы на канале у хуторянки Татьяны, где она вот из этой какашки будет делать красоту. Верх я уже сплела, и вы могли это видеть. Это старая совдеповская полка, видавшая виды уже. Естественно, я ее ободрала и все прочее. Верх я уже сплела. И как я его сделала, я вам оставлю подсказочку в правом верхнем углу. И теперь я этот верх пришпандорю и буду обплетать дальше. То есть обплетать я буду сверху вниз. Для удобности я, чтобы это не съезжало, пока я буду плести, сейчас немножко зафиксирую на двусторонний скотч канцелярский. Приступим. Значит, я ее перевернула. И теперь я буду поднимать стойки самым обычным способом. То есть я поднимаю их, и все. Так, наращивать я буду за стойками. Ну, в принципе, ничего тут такого сверхъестественного нет. Я хотела, правда, сделать веревочкой из 3, но потом что-то я подумала, что оно здесь будет неуместно. Хотя, может быть, у вас потом будет свое видение на это. Вы же мне обязательно потом в комментариях напишите. Что я делаю? Просто сгибаю их у основания немножко, приминаю и поднимаю. И также веревочкой. Вот сейчас очень трудно мне будет снимать, потому что вещь очень большая. Ракурс особо не выберешь. Поэтому в принципе ничего сложного нет. Единственное, я буду подтягивать вот этот рядочек, самый первый, вот так его приминать туда вниз, чтобы потом, вот здесь, когда я ее переверну, не особо был виден переход. Конечно, пока я буду сейчас плести, я буду таким образом веревочкой обычной, вот пока не скроется вот эта железка. Потом я пойду совершенно по-другому. И вот потом я ее переверну, и вот этот рядочек, я его вот так буду сильно подтягивать, чтобы не было видно стоек снаружи, потому что это будет все на виду. Поэтому вот так мы будем делать. Плету пока так. Вот я проплела. Раз, два, три, четыре, 5 рядов. И вот на этом 5-м ряде я меняю стойки. То есть я их вот так прям отрезаю. И они у меня двойные. И между вот этими вставляю по одной. Но это только с одной стороны. Там, где будет у меня перед. То есть здесь будет открытая. Окна открыты. Те 3 стороны будут закрыты. И с этой стороны, сейчас я поверну. Это только с одной стороны будут стойки одинарные. С остальных 3 сторон стойки также останутся двойными.
Но я их менять буду именно на этом этапе, чтобы следующим рядом скрыть обрезки. То есть я вот так обрезаю, вставляю новые стоечки. И следующий, вот сейчас я буду идти ряд, он скроет вот эти вот все пеньки. Теперь, значит, обратите внимание на углы. У меня углы просто закругленные. У меня нет здесь стойки. Потому что они не острые. Поэтому я не стала здесь делать стойку. И это мне даже сыграет на руку. Чуть позже вы поймете почему. Вот так оно еще. Вот я меняю стойки и закрываю плетением вот эти пеньки, которые остаются. Сейчас я проплету ряд с заменой стоек. Потом мы посмотрим, что я буду делать дальше. Ну, итак, углы и продолжение. С этой стороны я уже сделала. В общем, я дошла веревочкой до угла. Потом сложила 2 трубочки вместе. Завернула вот таким образом и вывела туда. Сейчас я покажу вот на этом углу. Потому что то, что вы вообще видите на канале, я все делаю впервые. У меня нет ни одной вещи, повторенной несколько раз. Есть, вру, домики, потому что мне периодически их заказывают, объявление висит, вот кошачьи домики. Остальное все делается впервые и сразу на ваших глазах. Короче, что я делаю? Просто аккуратненько ой, тяжелая, я Гераклом стану, пока я ее плету, потягаю очень аккуратно, чтобы все красиво выглядело. Вот так вот просто ровненько вот оттуда ее вот ложим. Я не знаю, может, обосрут очередной раз, ну не знаю. И тут я буду плести ситцем. Так, почему так? Все нормально. Просто немножко запуталась. Вот таким образом. Сейчас их наращу. Трубочки у меня толстые. Накручены полосой 10 сантиметров. На спицу 2,5. Прямо толстые. Ну, как бы вещь большая. И не вижу я смысла мельчить их. Опять же, они не несут полного функционала. То есть на них никакой нагрузки. Они выполняют только декоративную функцию. Поэтому, опять же, так очень быстро толстыми трубочками набирается высота. Вот такие дела. В общем, ситцем с захватыванием вот этих вот железок, краев. Здесь и здесь. Ну, тут я буду смотреть. Или сейчас вот этот ряд я сверху положу. Или я дойду сюда и оттуда пущу трубочку, отсюда выйду и пойду. Просто, чтобы у меня вот здесь совпадал рисунок. Поэтому я буду смотреть либо сверху,
либо вот сюда вот так. Вот так я буду плести вот по этот край. Я проплела. Как это дело выглядит. На моем втором канале, а ссылочка на него есть в описании, уже мне написали, что вот это вот, Таня, некрасиво. Да, я знаю. Я буду это закрывать. Как я буду это закрывать и как я сделаю ножки, вы увидите в следующем видео. А пока я покажу, как я оставлю окошко. Мне написали там: Таня, надо бы ее для начала покрасить. Скажу. Я не стала этого делать. Я очень хорошо ее ободрала, и она покрыта грунтовкой. И не вижу смысла ее красить, а потом заплетать. Ну, у каждого свое видение на это. Я прекрасно воспринимаю критику и все прочее. И вот я дошла таким образом. И теперь я вот это вот буду заплетать тоже веревочкой. То есть я вот здесь просто сейчас буду прокладывать обычную веревочку, захватывая стойки, которые у меня остались. Желательно бы, ну, как бы поровнее. Потом эти строечки подклеются здесь и вырежутся. И тут получится окно. Что я буду делать вот с теми полками, я пока не знаю. Может быть, я сплету сюда короба, которые будут задвигаться туда и выдвигаться. Или, может быть, я просто сплету полотна и положу их сюда. Ну, на каждую полочку, в смысле. Пока я еще сама не знаю. Ну, вы обязательно об этом узнаете. А первым узнает тот, кто подписан на мой второй канал. Вы извините, что я вам уже проела плешь со вторым каналом, но мне очень это надо. Вот такие вот дела. Так я ровненько проложу. Потом проплету, сколько нужно будет рядов, круговую веревочкой, пока не скроется вот эта железяка. Дальше продолжу вот таким же способом. И так, пока я не закрою все секции. Ну, на сегодня, наверное, все. Подписывайтесь на канал, если вы еще не подписаны. Мы будем плести шкафы. Что мы только не будем делать. Кресла будем плести. Всем пока.